Какого самого глупого человека вы когда-либо встречали и какая история прекрасно описывает это? Не забывай с меня ролика, с тебя лайк и подписка. Ну и про коммент длиннее 4 слов не забудь. Всем приятного просмотра, а я начинаю. Однажды мы с другом были приглашены на вечеринку. Тогда я не водил машину, поэтому меня забрал друг. По дороге на вечеринку все прошло хорошо. Однако на обратном пути его остановили. Когда мы подъезжали к обочине дороги, я сказал ему, что собираюсь притвориться спящим, поскольку я был пассажиром. В общем, я слышу, как коп выходит из своей полицейской машины, идет к нашей машине, останавливается у окна, но ничего не говорит. Я чувствую яркость его фонарика, но не слышу, как он или мой друг что-то говорят. После молчания, что казалось вечностью, я решил открыть глаза, чтобы посмотреть, что происходит. Вот когда я вижу, что мой друг-парень за рулем притворяется, будто тоже спит. Я рассказывал эту историю раньше, но мне нравится рассказывать ее, потому что к черту Тэмми. У нас был босс по имени Тэмми. Однажды ночью мы все работали допоздна, делая инвентаризацию, и обсуждали надвигающееся лунное затмение. Кто-то спросил, что происходит во время затмения. Тэмми грандиозно объяснила, что затмение произойдет, когда Америка окажется под луной, заблокировав точку зрения на нее. Она буквально думала, что Земля вытянется в виде U-образного изгиба, и половина ее останется на нашей нормальной орбите, а другая половина растянется вокруг, чтобы заблокировать Луну для остальной части Земли. Был парень, который на 3-м курсе по психологии развития поднял руку в полном лекционном зале и спросил профессора: «Профессор, могут ли младенцы с диагнозом СВДС заболеть астмой в более позднем возрасте? У них ведь больше шансов заболеть астмой. СВДС означает синдром внезапной детской смерти». Он просто продолжал задаваться вопросом, профессор не понимала, как она могла на него ответить. Она думала, что в этом есть какая-то логика, которую она не видела. В конце концов, какая-то девушка проявила инициативу и крикнула через всю комнату: «Нет, у них меньше шансов заболеть астмой, они мертвы. Они умерли внезапно и, следовательно, у них не будет риска развития астмы. Отличный день». Я могу подытожить это очень легко. Мы были на стрельбище, его ружье заклинило. Он посмотрел в ствол, чтобы увидеть, что не так. Я почти встречался с девушкой, которая думала, что Солнце и Луна одно и то же. Парень из моей старшей школы, который был убежден, что у голландцев болит горло по ночам из-за их акцента и языка. Моя сестра, которая вырезала свастику на своей руке. Мой бывший муж. Мы играли в камень-ножницы-бумага, чтобы посмотреть, кому придется менять памперс ребенку. Играли 3 раза до 2 побед. В первом раунде я бросаю ножницы, а он бросает камень. «Я выиграл!» – крикнул он. Во втором раунде я бросаю бумагу, он бросает камень. Он снова: «Я выиграл!» Я объясняю ему: бумага побеждает камень. Его ответ: «Нет, камень лучше всего». Я трачу около 5 минут, пытаясь осмыслить это. Наконец я спрашиваю его: «Тогда какой смысл даже играть?» Совершенно искренне он говорит: «Чтобы повеселиться». Когда я впервые встретил свою будущую невесту, она спросила меня: «Если ты канадец, как ты говоришь по-американски?» Ей тогда было 20 лет. Она – живое воплощение того стереотипа американца, о котором можно подумать. Мой старый коллега. Он помогал мне перенести диван, и пока мы несли диван, он уронил его. Подумав, что ему больно, я спросил, все ли с ним в порядке. И с самым серьезным и пугающим взглядом в его глазах он сказал, указывая в окно: «Смотри, сейчас луна, а ведь сейчас день». Ему было 25 в то время. Однажды я позвонил водителю Uber. Когда он приехал, он сразу спросил меня: «Ты собираешься место X?» Я сказал нет. Он ответил: «Отлично, потому что я не собираюсь отвезти вас в место X». «Хорошо», сказал я. Путешествие началось, и мне было довольно любопытно, что бы он сделал, если бы я сказал, что да, я хотел бы пойти в точку X. Поэтому я спросил его: «Эй, что бы ты сделал, если бы я сказал, что я действительно хочу пойти в точку X?» Он ответил: «Слушай, чувак, я не возьму тебя в точку X, хорошо? Я уже сказал тебе». Я был немного сбит с толку, но попробовал еще раз. «Нет, я не хочу туда идти. Вы уже знаете, куда мне нужно, это отмечено на вашей карте. Мне просто любопытно, а что если бы я захотел поехать в точку X? Вы бы отказали мне в поездке или согласились бы?» Он сказал: «Послушай, чувак, я не могу изменить поездку сейчас. И в любом случае я сказал тебе, что отказываюсь ехать в точку X. Ты должен понять, что я занят». Я потратил почти 15 минут на то, чтобы подобрать правильный вариант. Между прочим, он свободно говорил по-английски. К концу я был на 100% убежден, что он не понимает синтаксиса гипотетического. Он буквально не мог понять вопрос: если ситуация X, которая не произойдет, то какие действия вы бы предприняли? Я даже не разозлился, просто удивился, как он до сих пор продвигался по жизни, каковы были его финансовые решения. Я действительно хотел пойти за ним домой и снять о нем реалити-шоу или что-то в этом роде.
У меня был менеджер по имени Роксана. Она была белоснежной блондинкой, буквально обесвечивала волосы раз в месяц, а потом удивлялась, почему они ломались и выпадали. Опилки в голове, у которой была работа только потому, что ресторан принадлежал ее папе. Роксана была действительно одержима своей внешностью. Однажды она сказала мне и коллеге, что ей сделали пластику носа, чтобы ее будущие дети не росли с таким же носом, как у нее. Она не шутила. Мы с коллегой просто посмотрели друг на друга и ушли. Мы знали, что это того не стоит. Работаю с парнем, который искренне верит, что не умрет. Также считает, что врачи являются частью системы и лгут нам ради личной выгоды. Однако он действительно верит в восточную традиционную медицину. И если вам интересно узнать его секрет вечной жизни, это 6 сырых яиц в день и кето-диета. Отец моего друга ограбил банк в маленьком городке, в Индиане, где он жил. Это было в конце 70-х или начале 80-х. За это преступление он провел 10 лет в тюрьме. В тот же день, когда его выпустили из тюрьмы, он снова ограбил тот же банк. Его поймали, и он возвращается в тюрьму. За эти 10 лет он не научился ни грабить банки или что-то в этом роде. Мой друг выглядел так, как будто это делает каждый отец, и не был шокированным из-за этого. Эта девушка, с которой я ходил в школу, она была уверена, что вокруг Земли есть 2 луны, и не переставала спорить со мной и учителем. Была одна девочка, которую я знал в старшей школе. Она утверждала, что не является гомо сапиенс, потому что ей нравились мужчины. И как-то она спросила меня, какие лампочки использовали пещерные люди. У меня есть подруга по имени Рэйчел. Однажды вечером в старшей школе мы все решили пойти в ресторанчик Соник. Мы залезаем в машину Рэйчел, она садится за руль. Она спрашивает нас, как туда добраться, и мы продолжаем указывать ей дорогу. Наконец заезжаем на стоянку Соника. По прибытии она говорит: «О, я здесь работаю». Девочка из начальной школы считала, что космос нереален и что Бенджамин Франклин изобрел машину времени. Она со стыдом рассказала нам, своим коллегам, как она трахнула своего парня и подумала, что беременна. На них была одежда. Она не была беременна. Она также думала, что Великая депрессия пришлась на 60-е годы, одновременно с окончанием Второй мировой войны. 60-е годы. Теперь она медсестра. Бывшая подруга моего брата, супер добрая леди. Когда она узнала, что я веган, она буквально перебрала все известные ей виды мяса и спросила, могу ли я его есть. Было немного больно. Милая история про ту же девушку. Каждый раз, когда мы отправлялись в путешествие и она видела коров, она всегда тихонько мычала себе под нос, даже если она была в середине разговора. Я знал этого парня в старшей школе, который был большим идиотом. Лучшая история его глупости произошла, когда его и еще одного друга остановили полицейские. Вместо того, чтобы вести себя как нормальный человек, ему приходит веселая идея выйти из машины и бежать со всей возможной скоростью по кварталу. Копы, конечно же, преследуют его, и им совсем не весело. Он отбегает на пару кварталов и решает развернуться, поднять руки вверх и крикнуть: «Психи!». Копы, конечно, не сочли эту ситуацию юмором. Повалили его на землю и арестовали. Имейте в виду, что это было до видео с розыгрышами на YouTube. Поэтому он делал это не для того, чтобы набрать подписчиков или что-то в этом роде. Он делал это, потому что был идиотом. Я очень недолго проработал с женщиной, которая показала себя тупицей и стервой. Ее бабушка умерла, и она и ее родственники обнаружили, что человек, которого она знала как сводного дедушку, даже не был женат на ее бабушке. Она хвасталась, что семья выгнала его из единственного дома, который он знал в течение 3 десятилетий, потому что, если он не был достаточно хорош, чтобы моя бабушка вышла замуж, он недостаточно хорош для нас. Это был пожилой мужчина, который жил как муж этой женщины, и у него отняли все из-за мелочности и злобы. Это показало мне, насколько она глупа, и я оказался прав. Через неделю ее уволили. Парень, которого я знал, не понимал, как это может быть тот же сезон в США, что и в Европе. Наблюдать за тем, как его девушка объясняет, как работают полушария, долгота и широта, было так сложно, что я просто смотрел на свой телефон, чтобы не рассмеяться вслух. Все еще не уверен, что это когда-нибудь действительно сложилось в его голове. Девушка: зачем пить коровье молоко? Это жестокое обращение с животными. Просто купи его в супермаркетах. Однажды, когда мы были подростками, мы с братом были на кухне. Мой брат наполнял раковину, чтобы мыть посуду. Когда раковина была почти полной, он пошел, чтобы закрыть кран, но он не сдвинулся с места, поэтому вода продолжала течь. Я тоже пытался повернуть его, но безуспешно. Тут началась паника. Уровень воды быстро поднимался, и мы не хотели затоплять кухню. Он достал из шкафа большие кастрюли, чтобы вода не вылилась, а я отчаянно ковырялся под раковиной, пытаясь найти сеть, чтобы выключить воду. Я не нашел. Теперь, по-настоящему запаниковав, я взял на себя обязанности по наполнению кастрюли, и мой брат побежал искать папу. Выбежал папа с моим братом, пока мы кричали ему, что нужно искать электросеть. Папа просто подошел к раковине и вытащил пробку из отверстия, выпуская всю воду в слив. Ха-ха.
Спасибо, что досмотрели ролик до самого конца. Не забывай подписаться на канал и нажать колокольчик. И включи там все уведомления. А также не забудь поставить лайк. Ну и напиши в комментарии свою историю про тупого человека. Будет интересно почитать. Я реально читаю все ваши комментарии. Кстати, не забудь глянуть вот эти два ролика. До скорых встреч.